Доброе утро, дорогие телезрители! С вами утренняя программа «Новый день». И я, Максим Гоголев. Я напоминаю вам, что вы можете написать к нам в студию по номеру 8 914 279 22 62. Сегодня на календаре 23 августа. Мы сегодня отмечаем праздник полета Божьей коровки. Согласитесь, это ярчайшее воспоминание из детства, как мы с замиранием сердца смотрели, как эти маленькие милые создания ползали к нам по нашим ручкам и, дойдя до края пальца, улетали. В народе дата 23 февраля называли Лаврентий Заречник. С каждым днем вода становилась все холоднее и холоднее, и поэтому наши предки не купались, но могли определить погоду по воде. Если в полдень на Лаврентия вода в реке спокойная, то осень будет теплой и до зимы вьюг не ожидается. Если же стоит сильная жара или дождь, осень будет мокрая и затяжная. Ну а девушки все же шли с самого утра к роднику, чтобы искупаться, потому что они верили, что это придаст им красоту и здоровье. Давайте узнаем, какая погода ждет нас на сегодня. По данным Якутского управления по гидрометеорологии и мониторингу окружающей среды, центральные улусы в 6 часов утра 9-14, днем 20-22, Заречье 7-17, днем 21-23, южные улусы 13-13, днем 17-18, Вилюйские улусы 11-13, днем 17-20, Нижнеленские улусы 12-14, днем 19-21, Западные улусы 10-11, днем 17-20, Колымо-Индигирские улусы 5-10, днем 15-24, Янские улусы 7-10, днем 14-19, Северо-Западные улусы 9-10, днем 11-14. В Якутске в 6 часов утра температура воздуха плюс 13 градусов, атмосферное давление 753 миллиметров ртутного столба. Ветер восточный 2,7 метров в секунду. Днем ожидается плюс 20-23 градуса. А сейчас перейдем к новостям нашей республики. В эфире новости расскажем о самых заметных событиях к началу этого дня. С вами Василий Радченко. Здравствуйте. Оценен экономический ущерб от лесных пожаров в России. С начала 2019 года ущерб составил около 7 миллиардов рублей. Об этом сообщил временно исполняющий обязанности главы Федерального агентства лесного хозяйства Михаил Клинов. Он добавил, что в целом ситуация стабилизировалась. Общая площадь действующих лесных пожаров в Сибири по состоянию на среду составляет 1 миллион 120 тысяч гектаров. Самая сложная обстановка сохраняется в Красноярском крае. Там горят почти 80 тысяч гектаров и действует режим чрезвычайной ситуации. ЧС также в Иркутской области, Бурятии и Якутии. Причиной возгорания могли стать как сухие грозы, однако и рассматриваются другие версии. К другим темам. Айсен Николаев поручил обеспечить качественным школьным питанием всех детей из малоимущих семей. Он отметил, что сейчас питание на детей из малоимущих семей в Якутии норматив расходов составляет всего 31,5 рублей. За полярным кругом 35,5 рублей. Сегодня почти 62 тысячи учащихся – это дети из многодетных семей, испытывающие финансовые трудности. Глава Якутии поручил правительству в рамках мероприятий по борьбе с бедностью разработать механизм социальной поддержки малоимущих семей в части организации школьного питания. В России увеличилось число первоклассников. В этом году почти 2 миллиона детей впервые сядут за школьную скамью. Это на 100 тысяч больше по сравнению с прошлым годом. В правительстве страны отметили, что благодаря активной работе в рамках нацпроекта образования школы всех типов уже с этого года существенным образом обновляют свою инфраструктуру, тем самым предоставляя учащимся комфортный доступ к качественной образовательной среде. Накануне в России отметили День государственного флага. По всей стране прошли торжественные мероприятия, посвященные российскому триколору. В этот день особое внимание уделили истории нашей страны и ее символике. Это было 25-е празднование, которое прошло как в крупных городах, так и в отдаленных уголках страны. Например, в Вилюйске жители старинного города, основанного 385 лет назад, собрались на сквере казаков на торжественном митинге. С Днем российского триколора вилюйчан поздравили вокалисты и хор казаков, воспитанники
клиники реабилитационного центра Кинчери. Уже ставший традиционным молодежно-образовательный форум «Синергия Севера» открыл двери в Намском районе. Второй день на территории парка культуры и отдыха его участники участвуют в деловых, культурно-спортивных мероприятиях, которые включают в себя круглые столы, мастер-классы, конференции, семинары, практикумы и так далее. В район съехались не только ребята с республики, но и из других уголков России. Всего более 180 человек. В течение 5 дней молодые люди будут работать по 5 направлениям. И все дни форума с командами будут работать федеральные эксперты, приглашенные из Москвы, Санкт-Петербурга и Владивостока. Для участников в первый день провели психологические тесты, ознакомительные семинары, также оценили примерный уровень знаний. Вчера состоялись встречи с представителями органов государственной власти, местного самоуправления и бизнеса. С друзьями, поступающими, сделали проект «Большие проблемы малой авиации в Якутии». Приехали решать этот вопрос. Ну, в Якутии впечатление у меня сложилось хорошее. Я думал, будет все намного хуже. В целом хорошо. Пока еще я здесь пожил немного, но впечатление нормальное. Единственное, что становится уже намного прохладнее мне, так как южанину. Вот. Ну, форум хороший. Кормит, самое главное. Пока что еще пообщаться с другими направлениями не удалось, только с теми, кто тоже инженер. Но в целом мы поговорили друг с другом, у кого тут какие проекты. Мне понравилось, есть действительно нужные идеи. Будем бороться за первое место. Изящные прыжки, высокие препятствия и сложные маршруты. В эту субботу на ипподроме ЕГСХ жителей и гостей столицы ожидают захватывающие соревнования по конкуру. Сейчас участники тщательно готовятся. Соревнования будут проходить по 3 возрастным категориям и по 3 маршрутам. Сначала членам жюри предстоит оценить манежную езду. Потом всадники должны проходить маршруты с препятствием 40-60, 60-80 и 80-100 сантиметров. Эти состязания имеют свои особенности. Если лошади преодолевают одну из них, то каждый раз его будут увеличивать еще на 10 сантиметров. Но главная изюминка заключается в том, что участник заранее не знает маршрута. На этом у меня пока вся информация. Спасибо за внимание и хорошего вам дня. Наконец это свершилось. Мы, мужчины, с нетерпением ждали осенний сезон охоты. С 1 августа началась охота на дикого северного оленя, снежного барана и бурого медведя. А совсем недавно, 17 августа, началась охота на водоплавающую и боровую дичь. А какие сроки охоты, мы узнаем у нашего корреспондента. Открытие сезона охоты – это всегда большой и значимый праздник для настоящего охотника, к которому необходимо готовиться заранее. В Якутии с 1 августа началась охота на дикого северного оленя тундровых популяций, снежного барана, бурого медведя. А 17 августа открылась охота на водоплавающую и боровую дичь. А также с 1 сентября у нас ожидается открытие охоты на самца лося. Получается, у нас с 1 сентября по 30 сентября на сроком. Ну и все половозрастные группы у нас, получается, вот на копытных животных у нас открывается охота с 1 октября по 15 декабря. Это у нас по всей территории, это на лося, на благородного оленя, на сибирскую косулю, все половозрастные группы. Также у нас с 1 августа произошло открытие охоты на бурого медведя, снежного барана, дикого северного оленя. У нас на бурого медведя определены сроки с 1 августа по 30 ноября. Этим летом ситуация с лесными пожарами в республике стояла сложная. Но в Министерстве охраны природы уточнили, что информация, распространяемая по мессенджеру WhatsApp о том, что в Якутии переносятся сроки летне-осеннего сезона охоты из-за ситуации с лесными пожарами, недостоверная. Эта информация является недостоверной. На заседании КЧС такого решения не было. Ну и сроки у нас действуют в соответствии с параметром охоты, как обычно. Сроки сезона охоты в республике не меняются и действуют в соответствии с указом президента республики. Подробнее со сроками можно ознакомиться на официальном сайте Минэкологии Якутии.
Наталья Колесова, Арсен Степанов. Новый день. 21 августа начался ежегодный образовательный форум «Синергия Севера». И по этому поводу мы пригласили к нам на студию Резида Расимовну Валиуллину, координатора программы «Свои» Ассоциации волонтерских центров. Доброе утро. Доброе утро. Расскажите, пожалуйста, про ассоциацию волонтерских центров России. Ассоциация волонтерских центров – это всероссийская организация, ключевая организация по развитию добровольчества в нашей стране. У нас есть членские организации, и одна из них есть также и в республике Саха-Якутия. Здесь есть и ресурсные центры, которые входят в нашу программу ресурсных центров развития добровольчества. Ассоциация представлена практически в каждом субъекте Российской Федерации, и мы реализуем 9 крупных программ, которые затрагивают практически все сферы развития добровольчества. И это основная наша цель – это развитие именно инфраструктуры, то есть это решение больших комплексных вопросов для того, чтобы, используя наши методики, используя элементы инфраструктуры, которые мы создаем, в любом субъекте Российской Федерации добровольчество могло развиваться самостоятельно и могло вовлекать все большее количество людей. Основной миссией ассоциации является внедрение в жизнь россиян добровольчества от самого детства и до самого взрослого возраста. То есть у нас есть программы для школьников. Приучать ребенка, да, с детства? С детства, да, именно так. И вплоть до серебряных добровольцев, это волонтеры старшего возраста, 50-55+. Скажите, пожалуйста, про ваше движение «Мы добровольцы» в рамках «Синергии Севера». Какие программы? Я буду экспертом этой площадки. Вообще на форуме несколько площадок, 5 направлений. Ежегодно эти направления меняются. Добровольчество там также представлено. И вот направление «Мы добровольцы» объединяет ребят, которым интересна эта тема. И я буду проводить для них часть образовательной программы. Для себя я запланировала рассказать им о том, что творится у нас в целом в стране, какие есть интересные программы, какие есть новые направления, которых, возможно, они еще не знают. И самое главное, какие есть для них возможности, потому что наша страна это и итоги года добровольцев, в том числе, который закончился в прошлом году. Наша страна дает очень большие возможности сейчас для ребят, которые занимаются добровольчеством, и все об этом должны знать. Это первое. И второе, хотелось бы рассказать им то, что им интересно. И вот мы собрали предварительно запрос с организаторов, и я буду говорить о том, как мотивировать участие в добровольческом движении, как привлекать большее количество ребят, как выбрать тему для социального своего волонтерского проекта, так, чтобы она была нужна местному сообществу в первую очередь. Время проектов ради проектов, я надеюсь, прошло и в республике в том числе. И как управлять волонтерским объединением, как управлять проектом в процессе его реализации. Такие темы будут затрагиваться. Очень полезно, да. А скажите, пожалуйста, есть ли перспективы у нас в республике по поводу волонтерства? Вы знаете, перспективы развития добровольчества есть везде, где есть люди с широким сердцем. Я думаю, здесь таких много, и я вижу это по ребятам, я вижу это по тому, как здесь реализуются проекты. Перспективы есть всегда, главное не мешать. Вот добровольчество это то направление, в котором нужно чуть-чуть помочь, а дальше просто не мешать. Люди сами найдут, как им проявить себя в этой сфере. Да, также, получается, будут проводиться гранты, да, по конкурсам. На что можно обратить внимание? Будет в рамках «Синергии Севера» конкурс. Конкурс объявлен правительством республики. Общий призовой фонд конкурса 1 миллион рублей. Это очень большой объем. Я просто часто езжу по регионам, знаю, какая ситуация. И в республике достаточно большой фонд грантовый. Минимальная сумма гранта от 50 тысяч рублей. Дальше все зависит уже от ребят. На что бы я посоветовала, я не знаю, какие цели, задачи ставит перед ними республика, но я бы посоветовала делать, как я уже сказала, проекты не пустыми, а делать их направленно на решение проблем местного сообщества. И ребята, которые проживают в республике, наверняка гораздо глубже знают этот вопрос, чем я. И просто хотелось бы пожелать им обратить внимание на целеполагание и на своего благополучателя. То есть сфокусироваться на благополучателе, на решении его конкретных проблем и сделать проект так, чтобы при минимальных ресурсах он давал максимальный результат для благополучателя.
Это самое основное, я считаю. Здорово, да. А вот в Москве, допустим, да, какие основные направления идут? Вы знаете, в Москве очень много чем люди занимаются. Да. И самое интересное, и что, как мне кажется, отличает московский регион, то, что там добровольчеством занимается в том числе и взрослое работающее население. Как здорово. Да, Это такое, не везде достаточно много людей, которые работают, уже вовлекаются в добровольческие проекты. Практически все, что угодно. Культура, это музейные программы, Да. это сохранение памятников архитектуры, это любые интересные концертные программы, благотворительные концертные программы. Это волонтерство в сфере спорта, волонтерство медицинское. Это помощь медицинскому персоналу в лечебных учреждениях. То есть ребята непосредственно работают и помогают. Огромное количество направлений, их можно перечислять еще очень долго. Да, вечером можем с вами поговорить на эту тему. Ну да, это да. Очень все, что ты хочешь, в принципе, ты можешь это реализовывать и можешь назвать его новым направлением добровольчества. Почему бы и нет? Да, Самое главное же тут ключевое – это добрая воля и полезность для решения какой-то задачи. Да, вот мне действительно очень нравится идея синергии Севера, да, что с самого детства, да, мы приучаем детей к труду, чтобы они в будущем стали большими специалистами, да. Вообще вопрос влияния добровольчества на профессиональный рост – это тот вопрос, которым мы сейчас тоже активно занимаемся. Я вот как координатор проекта «Свои», а проект этот как раз о развитии добровольчества в образовательных учреждениях, и мы занимаемся развитием добровольчества в средних профессиональных и в высших учебных учреждениях. И одна из задач – это интеграция социальной практики в образовательный процесс. Да. Именно с целью того, чтобы профессиональные навыки, которые получает человек в рамках обучения, они прокачивались за счет того, что он делает социально важный проект, направленный в том числе и на изучаемую дисциплину. Ну, условно, если вы изучаете экологию, да, вы можете организовать по этой теме социальный волонтерский проект, еще глубже изучить эту проблему и реализовать его. То есть ситуация вин-вин, двойная победа. Да, Резида, большое спасибо за разговор, это было очень интересно. Спасибо. Велопрогулки стали очень популярны среди якутян. Действительно, это прекрасное времяпровождение с друзьями. Отличная идея выйти на велопрогулку с семьей, совмещая полезное с приятным. В каком возрасте можно посадить ребенка на велосипед? Как выбрать этот велосипед, подробнее в нашем сюжете. Как лучше провести выходные? На диване перед телевизором или на свежем воздухе с детьми? Весело, активно, интересно и полезно. Для многодетной семьи Зимогоровых-Белобородовых ответ очевиден. Каждый от мала до велика садится на своего двухколесного железного коня и вперед, навстречу приключениям. Кангаласы, Тулагины и все городские улицы, площади, парки – давно покоренные дистанции. Детей мы приучаем с самого раннего возраста, начиная чуть ли не с 5 месяцев, просто толкать каталки. И потом уже, когда они дорастают до нужного роста, мы их ставим на беговелы, потихонечку ведем к велосипеду. То есть мы с самого раннего возраста, даже когда они еще не могут кататься, у них нет координации, но мы приучаем их к этой мысли. 11-летний Тихон, 5-летний Антон и 2-летний Мирон и не помнят себя без велодруга. Это не просто свобода, но и отличное физическое развитие. Учил? Некоторые я сам научился. Классно на велике кататься? Ну да. А что ты особенно любишь? Какие трюки любишь делать? Прыгать на этом велосипеде. И еще я люблю делать все трюки. Даже оптимизацию бью. Координация, равновесие, как я говорила, укрепляет тело, и косвенно, допустим, оно влияет на самоощущение, потому что ребенок на беговеле, он больше может, чем на трехколесном велосипеде, либо на четырехколесном. И у него сразу ощущение такое появляется свободы, что он может больше, у него уверенность появляется. Это просто непередаваемо смотреть, как у тебя ребенок может много. Сегодня Анна сама как активный веллер и многодетная мама может поделиться опытом, как правильно выбрать велосипед для детей.
Первое, надо смотреть на вес. Да? То есть чем легче беговел либо велосипед, тем легче ребенку с ним освоиться. Но при этом надо обязательно смотреть на то, чтобы у беговела и велосипеда, да, то есть была гарантия официальная. А ребенок же неожиданно может прямо под колеса залезть. Вот. И, конечно же, надо голову защитить обязательно. Желательно наколенники и налокотники, да, и перчатки. Ну, при падении, чтобы было как бы проще перенести эту там неприятные моменты. Вот. Но самое основное – это шлем. Наши герои выезжают на семейные велопрогулки в любую погоду до 20 градусов мороза. Активный отдых – это приятнейшие моменты, когда можно наслаждаться красотой природы, играть с детьми, заниматься спортом. Мы с детьми не катаемся вот во дворе, нам это неинтересно. То есть наши возможности наших великов, грубо говоря, и детей, которых мы вот постепенно как бы тренируем, уже позволяют ездить нам в большие поездки. То есть вот у нас ребенок, вот Антон, да, вот 5 лет ему, он уже ездит там по 30-35 километров, может ездить в день на своем велосипеде. Ну, с перерывами, с перекусами, понятно, да, это ребенок. Я вообще мечтаю по Турции покататься с семьей, но это очень будет трудно, потому что гористая местность, и, конечно, надо, чтобы дети подросли и потренировались. Мария Павлова, Арсен Степанов. Новый день. Сегодня торжественное открытие фестиваля «Золотая пора». И по этому поводу мы к нам в студию пригласили наших гостей. Яну Угарову, Яна Угарова, издатель журнала «Журфикс» и соорганизатор фестиваля. И наш второй гость Валерий Стефанский, фотограф. Он гость фестиваля. Доброе утро. Здравствуйте. Ян, скажите, пожалуйста, как появилась идея этого фестиваля? Вы знаете, все хорошее утром рождается с чашечки кофе, я хочу сказать, да? И вот мы встретились с Арданой Владимировной, главой города Якутска, за чашечкой кофе и вспомнили о наших мамах, которые, являясь очень активными, к сожалению, много сидят дома. И вот мы подумали о том, что хорошо бы как-то вот людей старшего возраста взбодрить, дать им возможность как бы немножко реализовать себя, да, показать себя. Вот. И таким образом как-то вот в процессе родилась идея о первом городском фестивале «Золотая пора 60+». Мы знаем, что на днях проводились кинопоказы советских фильмов в кинотеатрах, проводились различные встречи с нашими деятелями республики. А какая еще программа нас ожидает? Да, вы абсолютно правы. Вот 21 августа начались мероприятия фестиваля, а сегодня на площади Ленина в 6 часов будет торжественное открытие. Там предполагаются танцы под духовой оркестр, поэтому я вот приглашаю всех жителей нашего города на площадь Ленина сегодня в 6 часов. Вот. Завтра программа продлится в парке, в нашем любимом городском парке культуры и отдыха. Там будут различные мастер-классы, лектории, да, конкурсы фольклорные, конкурсы талантов, танцы под баян. То есть программа очень обширная. И надо обязательно участвовать. А в воскресенье, значит, программа будет во Дворце детского творчества. И там у нас предполагаются очень полезные всякие разные вещи, такие как, например, мастер-класс от банков, от МФЦ, потом будет как бы по компьютерной грамотности для людей старшего возраста, что очень важно, как бы я считаю, в наше время. И городская полиция проведет, как бы сказать, такую лекцию о том, как не стать жертвой мошенничества. Вот. И будет идти выставка прикладного творчества и коллекционеров, а вечером в 6 часов в воскресенье будет торжественное закрытие и гала-концерт, в котором, кстати, вот Валерий Валентинович у нас будет петь. Валерий Валентинович отлично поет, кроме того, что он прекрасный фотограф. Валерий Валентинович, пожалуйста, мы бы хотели услышать вас. Ну, идея проведения такого конкурса, конечно, я всегда поддерживаю, потому что, тем более, ее организовала наша уважаемая и любимая Яна Угарова, с которой я сотрудничаю в этом журнале уже 15 лет. Как здорово, да. На будущий год у нас очередной юбилей. И вот в этом журнале моя, так сказать, зарисовка обо мне. Да, вышло интервью о Валерии, да, и я просто хочу сказать, что вот этот вот наш августовский номер журфикса, он посвящен как раз вот людям золотой поры, людям старшего возраста, которых мы очень уважаем и любим. Да. Я знаю, что вы прекрасно поете. Сегодня вы нам
предоставите какую-нибудь вашу песню. Взбодрить с утра Да, народ, смотрите, с чтобы- утра, в связи с тем, что я в авиации отработал более 40 лет, я, конечно, на авиационные темы предложу вам песню Отлично. Давай. прямо сейчас. Прямо сейчас. Мы друзья, перелетные птицы, только быт наш одним не хорош. На земле не успели жениться, а на небе жены не найдешь. Потому что мы пилоты, небо наш, родимый дом. Первым делом самолеты, ну а девушки потом. Чтоб с тоскою в пути не встречаться, вспоминая про ласковый взгляд, мы решили, друзья, не влюбляться даже в самых красивых девчат. Потому что мы пилоты, небо наш, родимый дом. Первым делом самолеты, ну а девушки потом. Как здорово. Участвуйте, пожалуйста, в нашем прекрасном городском фестивале «Золотая пора 60+». Сегодня, напоминаю, на площади Ленина в 6 часов открытие фестиваля. И на этой прекрасной музыкальной ноте мы с вами прощаемся, да, наши дорогие телезрители. Я вам желаю отличных выходных. До встречи в эфире.